А по морскому собранию значит, идет разговор о том, что значит, морское собрание имеет ä, многолетие, даже там больше больше ста лет или больше 200, я уже точно не помню историю. Но морское собрание всегда было представлено военно морскими офицерами. Это были те люди, которые инициировали и значит. Ну элита, скажем. Элита, да, так, да, да. это элита флота была, значит элита Николаева, и они значит все этим занимались, а сейчас, значит, скажем, изменение приоритетов и потому, значит, потому идет разговор о привлечении всех участников, скажем, речного движения, mm -hmm. начиная от портов с больших заводов, таких монстров, как Небулон, и заканчивая, значит, детскими спортивными школами потому что их интересы тоже должны быть представлены, потому что дети – это наша основа. А представьтесь, будь как вы Я Мирошник Сергей Петрович, командор клубострелка. клуба «Стрелка». Mm -hmm. И, значит, являюсь по… Это ну, общественная нагрузка, а так, значит, я являюсь главным конструктором проектно-дизайнерского бюро. И работали мы с, с со господином Водотурским по, самым скоростным катамаранам. А Расскажите, вот проблема дно ну, углубления, вот эти каналы, которые были, сейчас они сейчас все приостановилось да, на период войны, я так понимаю. Конечно. Но как-то надо его все равно будет разрешивать, я так думаю. Какие у вас планы? Как раз идет вопрос о том, что не только углубление, да, значит, а первое вопрос стоит это разминирование. Потому что под обстрелами находилась и акватория, были обстреливались и гражданские суда, значит, повреждения понесли тоже не булоновские буксиры, значит, и, и, импортные суда, транспортные, которые были там, попали, были попадания. По очагу очень много, значит. И Кимбургская коса, Кимуская вообще там коса, коса да, значит. То есть идет вопрос сначала разминирования форваторов, и потом их, естественно, углубление. Углубление это уже для того, чтобы восстановить, допустим, возможность захода панамаксов, больших пароходов. И это серьезные вопросы мы их поднимали это вопросы защиты своих торговых путей значит, это стоит здесь. Ну, да, вопрос что касается экологии какая ситуация у нас на сегодняшний день по южному богу Инголу там и прилегающих? Ну по э, скажем так, значит э -э экология на сегодняшний день предоставлена самой себе, значит э -э, к сожалению да, и э -э, мы все это в городе Николаеве видим, да, значит начиная с самого больного вопроса это значит чистая питьевая вода, которая значит не подается, значит отсюда идут э -э, стоки, то есть э -э, в Южный Буг даже очищенный, все равно идет повышенная соленость, идут э -э но сейчас этим, как говорится этим ну, спущено же на естественный ход событий. И потребуется, скажем так, какое-то новое видение, новое осмысление после войны для того, чтобы это привести в порядок, скажем так, вашей акватории? Ну, надо еще, нам может, на грантах каких-то работать, чтобы иностранные доноры как-то нам... Для вы того, там способствуете этим? Это нужно, По... этим нужно этим заниматься, нужно... ну, вы понимаете, что гранты просто так не дают. Ну, понятно. Здесь вот нужно, делать, проекты, да? нужно делать проекты, Черт... Нужно делать проекты, нужно готовить их, эти проекты предоставлять на международное обсуждение, и тогда, значит, естественно, мы мы получать гранты, потому что вопросы экологии, это очень важные вопросы для сегодня. Тем мире. более, это же попадает куда? В Черное море Правильно, Валера, Ну мы да. Все взаимосвязано. Э, мы, э, смотри, как мы планируем. Мы когда с, соберем вот это морское собрание всех людей, угу. мы, да, мы возьмем и э, выслушаем всех, мы составим план. Угу. Вот какие мероприятия нам нужно провести. И мы все эти вопросы нанизаем. Причем мы посмотрим. Вот это мы делаем на перспективу. Понятно, когда война, никто вкладывать не будет. Вот это мы должны делать сейчас. И поэтому мы вместе все это составим и с этим придем к власти. Проблема, почему мы пришли к такой ситуации. Когда заводы перестали работать, местная власть, все говорят, ну нам надо за, зам, зам какой-то был по морехозяйству. Невозможно совместить. Все, что касается заводного комплекса, он разноплановый. Одни их смены, другие рыбаки, третьи э, перевозчики. То есть нельзя найти такой университет. Но есть морское собрание, которое будет представлено, мы как там эти громадские рады имеем возможность подготовить их, чтобы это были просто не разговоры, а подготовлены какие-то проекты, проекты решений, как мы делаем все время. И мы будем постоянно встречаться с властью, с той, которую надо, будем отстаивать наши интересы. Это как бы... Ну, вы же за медиа не забывайте, что мы тоже присутствовали на... А вы являетесь нашей составной частью, <как> потому что лоббирование без средств да. массовой информации -массо невозможно. Все, все спасибо большое, все. мы побежали. Да.